Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будем разговаривать об аускультации сердца. Аускультация сердца, зачем она нужна? Это физический метод обследования, то есть пациента. Мы слышим клапаны сердца, таким образом собираем информацию о сердце, как она работает в данный момент. Так, аускультация сердца у нас есть 5 точек, где мы должны услышать. Это митральный клапан, аортальный клапан, клапан легочного ствола, а также трикуспидальный клапан и точка Боткина-Эрба. Как мы должны проводить? Сперва берем согласие пациента. Если пациент соглашается, потом у нас комната должна быть светлой, теплой и должен соблюдаться тишина. Потом у нас есть 3 правила. Врач должен стоять с правой стороны пациента. Потом мы должны найти место, где мы должны услышать эти точки. Второе, мы пальпируем сонную артерию, потому что в митральном и трикуспидальном клапане первый тон должен совпадать пульсом сонной артерии. И вот так мы узнаем, он работает правильно или нет. Так, давайте начнем. Сперва мы должны пальпировать верхушечный толчок пациента. На мечевидный отросток ставим свою руку и должны услышать пульсацию. Обычно мы это слышим в пятом межреберье внутри 2 сантиметра. Вот тут. Обычно мы услышим здесь. Вот пятое межреберье и 2 сантиметра. Нормально он здесь должен находиться. Если это вот по линии медиаклавикулярис, мы должны 2 сантиметра внутри. Если это прямо здесь или здесь находится, значит у нас есть гипертрофия левого желудочка. Если вы не услышали пульсацию, не надо переживать, мы можем найти это, посчитаем. То есть вот первое межреберье, второе, третье, четвертое, пятое, потом 2 сантиметра внутри. И вот здесь мы должны услышать митральный клапан. Так, ставим, пальпируем сонную артерию. И должны сказать пациенту вдох, выдох и 4 секунды не дышать. В митральном клапане мы слышим, первый тон должен быть выше, чем второй тон. Повыше мы слышим. И почему мы пациенту говорим, дышим, вдох, выдох и 4 секунды не дышать? Потому что шумы легких будет мешать, мы сердце хорошо не услышим. Когда пациент вот так затихает, мы можем услышать прямо четко работу митрального клапана. Так, следующий, второй клапан, это клапан аортальный клапан. Это находится второе межреберье с правой стороны мечевидного отростка. Так, находим первое межреберье, второе межреберье и вот тут. Рядом мечевидного отростка мы слышим аортальный клапан. Тут второй тон должен быть выше. Вдох, выдох, 4 секунды не дышим. Угу. Все, следующий у нас клапан легочного ствола. Это напротив аортального клапана находится. То есть слева мечевидного отростка второе межреберье. Раз. Вот мы ставим сверху свой палец на клавикулярис. И снизу первое межреберье, второе межреберье. И рядом мечевидного отростка. Пальпируем сонную артерию. Вдох, выдох, 4 секунды не дышим. Тут тоже второй тон должен быть выше. Следующая у нас точка, это трикуспидальный клапан. Это мы должны услышать в мечевидном отростке. Так, находим мечевидный отросток и пальпируем сонную артерию. Слышим. Вдох, выдох, 4 секунды не дышим. В мечевидном отростке первый тон должен быть выше, и она должна совпадать пульсации сонной артерии. Следующая точка, это точка Боткина-Эрба. Мы должны услышать в 4-м межреберье, если нет, то ищем 3-е межреберье. С левой стороны, возле мечевидного отростка. Первое межреберье, второе,
третье, четвертое. Пальпируем сонную артерию, вдох-выдох, 4 секунды не дышим. Вот так мы аускультацию сердца закончили. При аускультации мы можем услышать разные патологические шумы, функциональные шумы и проверяем работу сердца. Если мы услышали какие-то патологические функциональные шумы, мы даем совет пациенту пройти электрокардиографию, эхокардиографию а также консультации кардиолога. Это в начальном этапе врач общей практики, терапевт, фельдшер должен указать. Но если кардиолог решит, что есть другие патологии, он сам решит, на какие обследования отправить. То есть это может быть холтер, тридмил-тест, велоэргометрия, а также другие биохимические анализы крови. С вами была Бегом Талапкызы. До свидания, до встречи в следующих видео.